Почему же все-таки вам не нужен Procreate? Сейчас все объясню и представлю альтернативу. Когда у меня только появился мой iPad, я сразу же пошла скачивать нашумевший Procreate. Открыла его и поняла, что для моих целей он не подходит. Сразу оговорюсь, я не отговариваю вас от использования Procreate. Это отличная программа с большим функционалом, но он не всегда вам нужен. Просто в интернете сложилось мнение, что это единственная программа для iPad, но при этом многих художников она не устраивает. И они рисуют в менее распиаренных программах и боятся сказать, что Procreate им не подходит. Нужно четко знать, для чего тебе та или иная программа, чтобы не разочаровываться в дальнейшем. До этого я работала на планшете Samsung в программе Infinity Painter. Ее называют аналогом Procreate на Android. Я уже пробовала и Adobe Fresco, и Sketchbook, и концепты, и все это мне не очень подходило. Я скачивала все ранее мне неизвестные программы по рисованию и тестировала их. Так я нашла iArtBook. Итак, почему же она мне понравилась и почему Procreate не совсем подошел? В первую очередь я покупала свой iPad для скетчей и набросков, а не для больших работ и крупных проектов. Я понимаю, что все дело привычки. Кто-то выполняет работу и на iPad от начала до конца. Но опять же, все зависит, какой это проект. Большие проекты я делаю на компьютере в фотошопе. Имея горячие клавиши под рукой, это экономит 80% времени. Например, вот эта работа не могла быть сделана в Procreate. Это было бы очень неудобно. Эта работа очень сложная и очень много деталей. Мне нужен был дополнительный экран для референсов, и однозначно мне нужны были горячие клавиши. Однажды я выполняла работу полностью на планшете. Я находилась в поездке, и мне пришел заказ на иллюстрацию для постапокалиптического романа. Мне нужно было нарисовать монстра очень детально. В то время у меня был Samsung T3, по-моему, он так назывался. Я вставлю картинку. Он был не очень мощный, он все время вылетал. Я намучилась, создавая эту работу. Я просидела над ней во много-много раз дольше, чем я могла бы это сделать на компьютере. С тех пор я поняла, что выполнить работу на планшете возможно. Но зачем так долго мучаться, если можно то же самое сделать на компьютере очень быстро? Ну, естественно, если вы в поездке и под рукой нет компьютера, то планшет вас спасет. Поэтому для меня рисование на планшетах это больше для быстрых скетчей и концептов. В iArtBook в целом не перегруженный интерфейс. В Procreate очень много функций. Все они полезны, все они хороши, но это слишком расширенный функционал для того, чтобы делать скетчи или какие-то работы на начальной стадии. Расположение панели кистей лично для меня более удобное. Можно задействовать даже левую руку для того, чтобы переключать с ластика на кисть и другие инструменты. Возможно, потому что само строение интерфейса напоминает мне Infinity Painter, в котором я очень много рисовала раньше, когда у меня был планшет от Samsung. Конечно, если вы сразу начали рисовать в Procreate и до этого не рисовали ни в каких других программах на других планшетах, возможно, для вас это будет самая удобная программа. Но многие художники говорят о том, что к ней нужно привыкнуть. И даже те, кто начинал рисовать сразу в Procreate, им требовалось время для того, чтобы найти и освоить все функции. В то время как iArtBook достаточно интуитивен, и времени на его изучение совсем не требуется. Также вы можете записать таймлапс. Вы можете сохранить работу в PSD формате для дальнейшей обработки в Photoshop. Например, эту работу я начала здесь в iArtBook и потом скинула в PSD формате в Photoshop и доработала ее там. Добавила тело и цвета, и так она выглядит сейчас. Я не знаю, можно ли скачивать сторонние кисти, устанавливать их в iArtBook. Мне даже не приходило это в голову, потому что набора стандартных кистей было для меня достаточно. Проблема Procreate в том, что ты видишь в интернете просто тонны бесплатных кистей, и все ты хочешь поставить, все ты хочешь попробовать, но они тебе не все нужны. На самом деле они только захламляют твою библиотеку кистей. Вы можете сказать, ну не ставь тогда эти кисти. Но ты открываешь интернет и видишь отличный пакет кистей, на фоне шикарная картинка. Тебе нравятся эти текстуры и тому подобное, но ты закачиваешь их, и оказывается, что в этих кистях еще тонна настроек. И ты сначала должен их подкрутить, и потом только ты получишь примерно то, что ты видел на картинке. И такое случается часто. Лично для меня стандартный набор кистей был неподходящим. И не только для меня. Многие художники говорят о том, что стандартные кисти им не подошли, потому что их нужно еще донастраивать. В iArtBook у меня не было такой проблемы с кистями. Мне подошел стандартный набор, и в целом кисти здесь очень приятные.
В этом приложении тоже можно подкручивать кисти по своему вкусу и также много настроек, но они изначально настроены так, что тебе это не требуется. Несомненным плюсом в iArtBook является, что вы можете вынести кисти, моментальный доступ. Количество кистей здесь варьируется, это можно найти в настройках. Может быть 2, 3, 4 до 20, что может быть очень удобным в работе, если вы используете определенный набор кистей, чтобы каждый раз не заходить в кисти, пролистывать. Даже если у вас есть какая-то сохраненная палитра своих кистей, все равно иметь кисти в таком быстром доступе — это очень удобно. Мне очень понравилась кисть «Реалистичный карандаш». Именно ей выполняла все свои скетчи. Также мне понравились мягкие кисти, которыми я нарисовала нереальное количество портретов. В отдельном видео будут таймлапсы портретов, которые я рисовала в iArtBook. Можете посмотреть, его ссылка будет в описании. Кстати, говоря о кистях, у меня есть кисти для Procreate и Infinity Painter, для концепт-арта, а также для создания монстров. Каждый раз, когда я хотела что-то нарисовать или заскетчить, рука тянулась именно к этому приложению, как раз таки из-за его простоты. Сейчас я рисую в Procreate тоже, но не так часто. Подводим итог. Иметь большой функционал — это не всегда и не везде нужно. Большой выбор только мешает, отвлекает вас от процесса. Иногда нужен простой инструмент для того, чтобы просто сесть и начать рисовать, а не рыться в библиотеке кистей, разыскивая ту самую кисть и очень долго ее настраивая. На момент покупки Procreate стоил 1500 рублей, iArtBook стоил что-то около 500. Сейчас у них цена примерно одинаковая, но iArtBook можно скачать и почти все функции работают бесплатно. Procreate можно только сразу купить. Я озвучила все плюсы iArtBook, и для меня на данный момент это приложение выигрывает у Procreate.